Добро пожаловать на канал Уральская усадьба. Сегодня мы будем производить монтаж теплицы арочной 3 метра шириной, 6 длиной. На данном этапе мы будем сейчас собирать брус, выравнивать его, потом собирать каркас и обшивать торцы поликарбонатом. Вторая часть монтажа. Каркас мы поставили, также брус установили. Приклеили каркас к брусу, торцы обшили поликарбонатом. В дальнейшем будем перекрывать пуликом весь каркас. Также тут будет еще находиться фрамуга для проветривания. Ну что, вот и подошла третья часть монтажа у нас к концу. Перекрыли теплицу поликарбонатом, также врезали фрамугу. Все прокрутили. Дверь оставалась, надо еще прокрутить, тоже прокрутили. Ну и внутренние работы тоже доделали. Это вбили ковушки, прикрутили укосины. И ручку с цепочками на фрамугу. Добро пожаловать на канал Уральская усадьба. Сегодня у нас производился монтаж теплицы арочная 3х6 с одной фрамугой для проветривания. Как мы видим, фрамуга у нас врезалась практически по центру. Один лист у нас срезался пополам, это там, где фрамуга, остальные цельные. Брус использовался 100 на 100. Каркас изготовлен из профильной трубы 20 на 20 и 20 на 40. Дверь нового образца. Сейчас покажу, как открывается, закрывается. Тут у нас крючок для фиксации. Такого плана. Можно открыть форточку одну для проветривания. Зафиксировать одну форточку, а дверь оставить закрытой. Другой у нас торец глухой с одной форточкой для проветривания. Форточка такого же принципа, также с такой же ручкой открывается и также за крючок там фиксируется. И фрамуга коньковая. Это ручка для регулировки проветривания. Твинты у нас это второе положение, самое верхнее. Так, это первое. Закрывается она на щеколду. Вот и все. Поликарбонат использовался актуаль 4-миллиметровый. Ну вот, в принципе, все. А и также устанавливали еще дополнительные прогоны. Потому что в дальнейшем с этой стороны будет забор. Снег будет скатываться. И чтобы поликарбонат не проминался, дополнительный ряд прогонов. С другой стороны точно так же. На этом все. Не забываем подписываться на наш канал, смотреть новые выпуски.